Звичайно, будемо нашу розмову розпочинати із сьогоднішньої атаки, яку здійснила Російська Федерація по території України. Відомо, що мента це були якраз як об'єкти енергетики, але окрім того, що били по світлу, також били і по воді, теплу та газу. Е, на жаль, є повідомлення про те, що одна людина загинула. Так це працівник дитеку, наші щирі співчуття. Вони воручу, як вважаєте? Якщо Путін вдарив на різдво, то тоді що вдарить і на новий рік? Ну, это ж кому как Рождество? Это у нас Рождество, у нормальных людей, которые понимают, что григорианский календарь, ну, как минимум на две недели лучше, чем юлианский. Ну, слово лучше, конечно, в кавычках. Ближе к небесной механике. Хотя реально, конечно, Новый год, Рождество и все остальное, это где-то 21-22 декабря в день зимнего солнцестояния. А дальше уже кто вошел что у кого Рождество, это практически первый день увеличения дневного времени в Северной Шарете. Но ну, это, это небесная механика, ее россияне не знают, ну просто не знают, их не учат. И, кстати, в свое время у них вообще забрали астрономию из учебного цикла, потому не знают, что такое Рождество. И, естественно, для них 25 декабря не Рождество, для них Рождество там 7 января. То есть еще юлианский календарь в полном разгаре. Потому к Путину в этом смысле, конечно, ничего не предъявишь, он включит дурачка, но он его не выключал, как родился. Но, но тем не менее. Потому здесь, я бы так сказал, эта атака была конкретно по инфраструктуре жизнеобеспечения нации то есть государства, нации, то есть это вот террористическая геноцидная атака, но это же уже какая-то, уже сбился со счета. Не, не один десяток этих атак было, очень хорошо себя показала сегодня противовоздушная оборона, ПВОшники наши почти сбили больше сотни целей разного плана, в основном хорошо работают, конечно, по крылатым ракетам. А то есть здесь мы уже впереди планеты все, если можно так сказать. И ПВО, и зенитно-ракетные комплексы, и авиация неплохо отработали. Шли две КН-23 баллистики. Ну, с баллистикой сложновато, конечно. Но она не точная, это же северокорейская баллистика. То есть она в планету попала, в принципе. А больше она пока еще не выполняет задачи. Хашки, Х-59, Х-69 тоже неплохо сбиваются. Это на уровне каких же крылатых ракет. Примерно хасту первые Калибры, Х-55. То есть это, это практически позбивали практически все. Но часть все-таки попала. То есть попала по энергообъектам. И у нас сейчас система энергоснабжения будет опять перестраиваться. В конце концов, Путин... Его потуги к уничтожению украинской энергосистемы приведут к тому, что у нас останется та энергосистема, которая и должна быть априори базовой, то есть атомка, так называемая. У нас достаточное количество энергоблоков, которые сейчас 9 штук работают, а так реально 15. Это, если чернобыль не считать, там два энергоблока еще запустить можно, пару энергоблоков можно достроить. То есть, по большому счету, у нас, если запустить полностью ядерный цикл, а у нас есть в желтых водах уран, у нас есть возможность создавать тепловые сборки на базе Вестинхауса, ну, естественно, заряжать нашу, наши ядерные реакторы, и это правильный грамотный путь. И, кстати, ядерная энергия, энергия считается зеленой, то есть еще и попадает под определенные моменты, связанные с ценами и пропуском зеленой энергетики как таковой. Потому э, здесь не было бы э, не было несчастья, вернее счастья до да несчастья помогу. Ну вот примерно так это сейчас это видится. Э, уже давно пора э, возвращать определенные механизмы энергогенерации, энергораспределения, сети э, в госсобственность, гос то есть собственность народа. И энергетику строить за счет народа, и чтобы она так и осталась ядерка в народной собственности это будет дешевая электроэнергия без этих всех больных цен на теплоэлектроэнергетику или так называемую зеленую в кавычках которую пытаются просунуть нам наши не совсем товарищи вся эти ветряки Карлсоны которые жили раньше в Донецке сейчас непонятно где живут такие и энергетика, которая в 10 раз дороже ядерки, которую нам пытаются просунуть. Вот сейчас Путин ее потихоньку подчищает. Ну, что скажешь, мы потом учтем, потом, когда будет у него там несколько пожизненных, одно пожизненное уберем. А реально, конечно, отыграла хорошо наше ПВО сегодня. А те, те удары, которые все-таки пропустила, я думаю, в ближайшую неделю-две наши энергетики зачистят. А то, что Путин однозначно будет в ближайшее время, в ближайшее, вернее, то, что в ближайшее, дело не, не с Новым годом связано, это связано с э, инаугурацией Трампа. Он попытается э, до инаугурации Трампа, до 21 января, угробить все наши системы жизнеобеспечения. Это касается будет тепла, электроэнергии э, и определенных генераторов. Потому здесь работать и работать еще наши ПВО. Надо выдержать эти несколько недель, которые остались до инаугурации Путин, Путин будет пытаться создать такой козырь на переговорах, практически полностью обесточенную и выключенную жизнь для обеспечения Украины. Романе Леговича, але якщо ну знову ж таки говорити про особливості цієї атаки, то повідомляли, що ракети давно не заходили через район Покровська, а сьогодні це відбулося. І також вони використовували росіяни, начебто, нові точки заходу ракет маршруту та висоту цілей, тому що ймовірно ворог проводив репетицію. Оце власне ось це вказане, те що так Путін не зупиниться якраз перед інаугурацією Ось ці особливості включить ці механізми. Да, действительно, сегодня было видно, даже ракеты заходили со стороны Румынии, Молдовы, то есть пытались зайти на энергообъекты в режиме звездочки практически на 360 градусов. То есть со всех азимутов одновременно заходили на объекты тоже одновременно, пытаясь разными высотами, скоростями, азимутами нашего ПВО завести ну, серьезный ступор. Не сложилось подготовка, на опять, подготовка идет атака, то есть это не то, что под... сегодня была подготовка, сегодня была полноценная такая серьезная атака, если больше сотни целей выполняют боевую задачу, это масштабная комбинированная атака, вот россияне сегодня ее выполнили, может быть, не использовали сегодня большое количество болельщиков, то есть в основном крылатыми ракетами и дронами пытались вывести из строя нашу энергосистему еще что надо не забывать. И Искандеры у них еще есть, кинжалы не использовались, кинжалы там еще есть. Потому, может быть, следующие атаки, они могут быть уже и с баллистической компонентой. Это будет уже сложно. Якщо говорити, ви сказали про те, що вже відпрацювали так наші сили протиповітряної оборони, то добре, а роль тут F-16, от існує думка про те, що наразі F-16, в принципі, задіяний всього лише на 15% і виконують роль лише так протиповітряної оборони. Якби були ракети, то тоді б ну, ми говорили знову ж таки про інші можливості. От як ви бачите на сьогоднішній день цю роль, і чи можливі якісь зміни от найближчим часом на вашу думку? F-16 – там многофункціональне платформа. То есть самолет-истребитель, который может выполнять функции истребителя, перехватчика, бомбардировщика, штурмовика, постановщика, э помех системы радиоэлектронной борьбы, разведчика. То есть практически все, ну, кроме транспорта только, задач этот самолет может выполнять. Все зависит от... На, на, у него в авионике, то есть авионика у него может выполнять весь комплекс задач, которые может, могут выполнять, кроме транспорта, Это еще раз повторюсь, а авиация как таковая. Все зависит от тех средств поражения, которые с этим самолетом передают. Так вот, то, что нам передали, можно только за воробьями гоняться, за воробьями. Можно гоняться за шахедами, гоняться и за ракетами. Все. И больше этот самолет пока, там, не то, что 15, ну, опять же, как сказать, что значит 15 процентов. Часть использует только своих возможностей в качестве перехватчика. Даже тут и стремительно, не скажу, что там, стремительно нет воздушных боев, нет самое, перехвата и м, вступления в бой с э, истребителями противника или э, техникой противника. А это противник, это в режиме перехватчиков работают, то есть тоже э, с одной стороны летающий радар, пусковая установка, ракета, которая в принципе э, все ракеты э, в основном в F-16 с блоками самонаведения. То есть выпустил уже Ну, примерно в таком режиме F-16 сейчас используется. Опять же, в тех секторах, которые выделены для его использовать. Но ну, оптимально, допустим, у 16 использовать на дальностях за 500 километров от линии боевых от линии границ. То есть самолет против баллистики не работает, его нельзя использовать, там авионика не позволит. Его можно использовать только против аэроцидизма. Но так это и делается. То есть он выполняет задачу за 500 километров от линии вулкана. Ви говорите про те що на сьогоднішній день кількість так цих винищувачів щоб ганятися лише савроб'ями так є новина про те що бельгія до кінця цього року не поставить києву обіцяні F-16 і серед причин називають відсутність запчастин та підготовлених українських пілотів всього відомо що до кінця 2028 року бельгія мала передати україні 30 сучасних винищувачів але перші мали зайти якраз до кінця саме цього року оці причини які називають так це просто якісь знаєте такі відмовки вони шукають Действительно, тут есть проблема. И с нашего боку, яку тоже потребно вы решивать. Не, но ну, нам не передают до 16 потому что они не получили свои 35 То есть, mm -hmm. там целая цепочка вытеснений. Ну, а потом, естественно, навешиваются еще какие-то проблемы, которые идут сопутствующие. Поверьте, вопрос по запчастям, допустим, или по механизмам сопровождения, он решился бы в Европе очень много есть БАСТ, и, в принципе, я думаю, наши бы партнеры поделились бы с нами системами обеспечения самолетов. Летный состав, да, у нас есть большая проблема сейчас с летным составом, почему бы, что в свое время нас с вами не слушать. То есть, когда надо было еще в начале, ну, это надо было еще 20 лет назад делать, а реально в начале широкомасштабного вторжения надо было заменять руководителя воздушных сил с ПВОшника на летчика. И почему? Потому что летчик четко понимает, сколько ему надо учить летный состав. То есть это длительный процесс. Учить длительный процесс, переучивать на F-16 тоже не короткий, то есть не то, что на мирожидов. Там практически до года получается за счет только того, что есть определенная система сертификации, спецподготовки и полного цикла обучения. То есть нет какой-то половиной э, нагрузки. Потому есть сейчас проблема именно по F-16. На другие типы самолетов можно очень быстро переучиться. Ну, слово очень быстро переучиться имеется в виду. Три-четыре месяца как по большому счету на любой тип самолета если вы с одного типа на другой тип может перепрыгнуть в этом случае. А вот на F-16 вот такая проблема F-16. Потому уперлись в эту проблему, но она решится в следующем году. То есть мы получим F-16 от датчан вернее, бельгийцев, и получимые э, получим и летчиков, и, естественно, подчасти уже подошедшие самолеты. Вопрос, опять же, о их использовании. Что толку с самолетом? Мы же это уже понимаем. Это тоже с вами проговаривали не один год. Передадут и в 16 а вопрос-то не в них. Потому что полетать, да, в высший пилотаж покрутить можно на F 16 Красиво, вопросов а нет, дорого, там час 5 тысяч долларов минимум стоит полета, а он же должен чем-то должен быть должен чем-то работать по российской территории, а нечем. То есть нам не передали, ни Джазма нам не передали. А ракеты большой дальности, перехвачки, те же М-20, до сих пор нет в категории Д, то есть до 150 километров не подальше. То есть вот эти все вопросы еще не решены, и их не решил Байк. Вот он вроде как решил вопрос по передаче F-16. Одна пара там зашла летом, э, пофотографировались везде, галочку там себе поставил, и все. То есть, вот я думаю, как только вот эта эпоха Байдена обамовская уйдет, ее смоет э, следующим годом, в 2025 вот тогда уже можно будет разговаривать о том, э, как будет использоваться F-16, в зависимости от, те, от той э, э, ракетной техники, которая и авиационно бомбовая которая будет с ней передаваться. thank <laughs> Збройні сили України вразили пункт управління Росіян у Курській області. Напередодні російські пабліки скаржилися на обстріли Львова на Курщині та поширювали в у мережах так наслідків. Згодом в страткомі ЗСУ повідомили, що українські воїни завдали удару по пункту управління 810 ї бригади покинуті житлові приміщення у російському Львові. Так було підтверджено. Гарма Григорович, це знову ж таки планомірна робота вже по території Курської області, саме коли ми говоримо про пункт управління, тому що це не перший так випадок. Вже. Ну, это, скорее всего, наши ракетчики и авиация пытаются нащупать места постоянной дислокации Северокорей. Сейчас идет охота на северокорейских военнослужащих любого ранга. Оптимальный вариант, конечно, уничтожать на командных пунктах, потому что там присутствуют офицеры высокого уровня, ну, по крайней мере, с определенным допуском. Потому вот недавно был нанесен удар по штабу 155-й бригады, в Рыльске, это правый берег Сейма, то есть там как раз и располагается в том числе части Северокорейские. Сегодня ночью был нанесен удар по штабу уже 810-й бригады Московской пехоты, 155-й бригады Московской пехоты, что в Рыльске была. Это Владивостокская, а 810-я бригада Московской пехоты, она сейчас дислоцируется в Севастополь, то есть российская. Они инфильтрованы полностью с северокорейскими вояками. Есть там еще пункт постоянной дислокации в районе Курчатова. Вот если по Сейму смотреть, то как раз вверх по Сейму э, следующий Курчатов. Правда, там Курская атомная станция, там как раз северокорейцы на этих недостроенных блоках находятся. А дальше Курс. А вот Рыс, Львов, Курчатов, Курс, правый берег. Ну, Курчатов на левом берегу, тоже на э, Сейме. На сейм. А Курс уже справа берега. То есть, я думаю, вот это, это такое такое последовательное уничтожение российских штабов. Ану, дотянуться в конце концов ви допустити. Говоримо про ситуацію на фронті, а саме саме про Турецька воту Луганського говорять про те, що та у цьому місті наразі найскладніша ситуація, бо її точаться за кожен будинок і там тривають постійні штурми. І крім того, говорять, що наразі, якщо раніше росіяни там застосовували менше техніки, тепер набагато більше чи можна говорити в принципі про те, що росіяни зараз знову ж таки прив'язуючись до інавгурації, пішли в Абанк, і чи можна говорити про те, що це буде їх? И не такой ну, последний у россиян будет только самоубийство Путина, например. пока э, Российская Федерация э, в том виде, в котором она есть, существует, они будут пытаться, это же империя, она ж, э, может жить в двух ипостасях. Либо разваливаться, если она не, раз, не расширяется, либо расширяться, тогда она у него какие-то стабильные, по крайней мере, устои есть. И пока Российская империя будет в том виде, в котором она есть, она будет пытаться где-то кого-то захватывать. То есть внешние, вернее, бои на границах однозначно будут идти. Сейчас Украина, впереди, может быть, страны Балтии, Казахстан, Грузия, Молдова, Румыния, Валканы, что угодно. То есть пока они пока они как и, и такая империя существует, они будут пытаться их, потому не последний это уж точно. А вопрос использования тех резервов, которые были накоплены для летней военной операции. Да, вот они пытаются как-то, сейчас ограни... они сжимают их по линии фронта, а то есть полутора тысяч километров там сжали на километра, может быть, 100, если так разбить по участкам. Один из участков это Торец, то есть они будут пытаться выйти, максимально захватить те города, которые можно захватить как раз до инаугурации, но опять, дело же не в инаугурации, таково. до того момента, когда можно будет затребовать с Трампа, затребовать остановку боевых действий, естественно, именно до максимальной территории перед запросом у Трампа остановки боевых действий. То есть выдох, выдохнуться полностью, но с максимальным захватом территории. И э, надо будет требовать, то есть россияне будут требовать у Трампа э, остановки боевых действий и заморозки, естественно, э, войны на какое-то время. Ну то есть для того, чтобы восстановить силы, подтянуть резервы, доукомплектовать войска. А для этого им максимальный вариант как раз э, вот, отрезать большую часть территории для того, чтобы переместиться. Это, это тактика завоевания. Это видно, как Россия это делает с 2014 -го года. То есть она малыми кусками, большой кусок она не съест, допустим, ни одной страны. То есть они малыми кусками пытаются захватить, а дальше пережевывают, переваривают, ну и дальше по пищеводу это все проходит. Примерно, примерно так россияне пытаются и сейчас делать. То есть максимально укусить, потом дальше откусить и переварить, переживать и переварить. Вот то, что мы сейчас наблюдаем. Это вопрос будет в Торецком, то есть проблемы у Торецка, у Часовьяра, у Сиверска, у Купенска, Лимана, то есть это если это крыло имеется в виду. Но, естественно, россияне будут пытаться выдавить наш гарнизон с Курахова, выровнять линию фронта по юго-западной границы Донецкой области, то есть где-то от Великой Новоселки до Покровска. То есть вот то, что в ближайшие три недели, где максимально россияне будут пытаться. Пить. И, то есть, Роман из той перелик, так, населенных пунктов, мациновать это для них посильная задача на сегодняшний день? Ну, на данный момент нет. То есть э, сейчас у россиян недостаточное количество сил, средств для того, чтобы выполнить задачу захвата там буквально 5-6 городов, это просто нереально. Нереально Лиман, нереально практически Купенск. Под вопросом Торецк, почему они сейчас, они в находятся, то есть часть mm Торецка они контролируют. Они контролируют часть Торецка, часть Курахова. Рядом с Великой Новоселкой болтаются вот на данный момент и контролируют часть, ну зашли уже там на восточную, северо-восточную часть Часовьяра. А потому они будут пытаться, особенно вот эти три города, Куракова, тарецкий Часовьяр, там, где они уже находятся, усилить дополнительными резервами, использовать технику, боеприпасы. То есть максимально туда сейчас, вот эти три точки, будут переброшены российские войска. И вот будут пытаться захватить большую, большую часть территории, выдавив наши гарнизоны как раз из этих трех городов, так это точно. Засновник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут сказав, що заморозка війни – це дуже поганий сценарій для нас, якби нам не було важко, але треба дотискати, тому що на другий день Перемир'ям почнемо сваритися, хто більше воював, хто більше возив, і хто кому патріот? Почнемо формувати політичний списки, рватися до влади. Росія буде далі озброюватися, про якийсь час і вона знову нападе, і вона не повторить тих помилок, які були у 2022 році Роман другому ну Манероче, ну постійно про це говорити у наших з вами спільних ефірах. Знову ж таки, якщо так станеться, якщо буде ухвалено якщо не знаю там ну домовляться там Путін з Трампом. Ну от тоді як ми маємо використати тоді, тоді цей час. Ну, кто кому, Рабинович, это у нас политики будут между собой там, разбираться. И, там, по карманам эти израильские паспорта рассованы, сейчас уже начали там потрушивать потихоньку. А вот э, вопрос заморозки, ну, во-первых, технически она невозможна. Мы тоже это с вами уже проговариваем. Это уже было 10 лет назад. То есть пытался Порошенко заморозить по Минску один, дал возможность Путину, то есть отвел наши войска дал возможность, возможность Путину закрепиться, подтянуть резервы, усилиться, ударить еще раз. Потом пришлось уже отходить. Помним, мы помним тот же Дебальцевский котел, как называемый. Это же как раз удар после Минска-1. Пришлось по Минску-2 большую часть территории отдать России. Это уже тоже были, были попытки там все это заморозить, остановить. Не получается, технически невозможно. Почему больше две армии, которые друг напротив друга стоят, тогда 30 на 30 было. 30 тысяч у россиян, 30 тысяч у нас, 400 километров фронта. Сейчас 600 тысяч с нашей стороны, 600 тысяч с российской стороны и полторы тысячи километров фронта. Тем более мы на российской территории, россияне на нашей территории. Остановить все эти вопросы до восстановления территориальной целостности просто невозможно. Потому что сценарий этот нет смысла даже рассматривать он, еще раз повторюсь, он технически невозможен. Он единственное, с точки зрения, допустим, военно-дипломатической, если будет капитуляция в Украине, ну, так надо это просто четко называть, вот эти формулы мира, планы, какие там, каких-то планов не было. Мы вспомним, у нас химики, оказываются на канцелярском, на канцелярском поприще, поприще то химики, то ботаники то есть, то есть, друг друга месяц, то месяц, то у них формулы, то у них план. Так вот, вот это все не работает. Это может только работать в том случае, если будет четко заявлено, что Украина капитулирует. Вот при капитуляции а это запрещено, во-первых, законом, там, как минимум, две статьи серьезных, 110 и 111. Естественно, в Конституции Украины нереально ее изменить, наши территориальную То есть это тоже, в принципе, механизм, не, не который не может сработать технически. А потому, с точки зрения вообще технологии, техники, даже капитуляции не на данный момент. А потому заморозки точно не а мирные всякие темы, они будут спекулироваться только за счет, для чего? Для того, чтобы создать определенное давление на общество, растворить внутри, я а здесь вот правильно говорить, внутри некоторые, фрагментировать некоторые моменты внутри страны и, естественно, разрывать на разные позиции наших партнеров. Ну, это КГБшная тема я больше скажу, ее просто даже проговаривать, это уже работать на их, на, на, их, на их задачу, на российскую задачу. Не будет заморозки в боевых не будет никаких мирных тем. Воевать нам это минимум года три. Мы уже сколько раз с вами об этом говорили. Минимум три года. И 25, и 26, и 27. 25 год Крыма, 26-й Крыма, Донбасса, 27-й, там уже Донбасс. Это по самому хорошему, такому нормальному, ну, можно так сказать, номинальному варианту. Это, это, работа. А все остальное это так от лукавого называют. Ну давайте поговорим. Мы с вами, кстати, эту тему каждые полгода поднимаем и именно так и рассказываем. Не будет этих всех тем, потому что их не будет. Вот уже конец года, где эти мирные саммиты, помните, летом ломали копья да, все с другом? мы с вами что говорили, не будет никаких мирных переговоров. Конец года нет никаких, и не будет никаких мирных саммитов, ни мирных переговоров, ни заморозки боевых действий все это от лукавого называется, ну, от Путина, по крайней мере. Иван Григорович, традиционно требует для вас подготовила. Скажите, пожалуйста, чем Евросоюз позбавить право голосу Угорщины и Словачины в Евросоюзе? Ну, я думаю, они при принятии решений какого-то, каких-то очередных, пойдут еще раз покурить. Там есть такой механизм интерес. Когда голосуют, то они выходят покурить. И в это время вот много курят, товарищи. Эти два, это два, сладкая парочка, 500 и Орхан. Я думаю, еще раз они на кури. Чи побачимо ми роботу F-16 по території Російської Федерации? Ну, я думаю, она уже была. Использовались ракеты Харми, довольно таки успішно по російській е, території. То есть е, F-16 уже працює. И там ну не об'ємна, по крайній мірі, сходя з тих того вооружень, які у них є. но они уже работают, gbu 39 они же работают тоже теж і враховуючи новину про те, що українські пілоти завершили підготовку на винищувачах міражі, то означає це, що вже найближчим часом тоді ми побачимо власне їх і на полі бою. Ну, э, на поле боя сразу вряд ли. Потому что поле боя для самолета это же воздушное пространство. Надо сначала завоевать превосходство в воздухе, а это не миражи будут завоевывать. Э, они все-таки на, на две головы э, пониже в классификации, чем F-16 или там российские Су-35. Э, То есть они не будут завоевывать, они будут использоваться в качестве либо платформ для сброса э, авиационных бомб, ракет, той же ракеты МИКА, очень хорошая ракета, дорогущая, э, но тем не менее. Для хаммеров французских, для скальпов французских, для британских, то есть в этом больше вспомогательного режиме. Но для того, чтобы их на поле боя вывести реально там, для выполнения наступательных операций в качестве штурмовиков, бомбардировщиков, они тоже могут выполнять эти функции. Сначала надо забывать превосходство воздуха, то есть задавить российское ПВО на земле, то есть уничтожить теми же Хармами российские зенитно-ракетные комплексы, отогнать российские истребители F-16. Для этого надо получить самолеты с авионикой, которая могла бы работать на 150 158 километров. Для этого должны подойти хотя бы пара тех летающих локаторов, которые нам обещали. То есть это целый комплекс мероприятий. И в конце концов мы увидим F-16, миражи на поле боя, в чистом через определенное время, я думаю, это будет в 2025 году. Но первые миражи, которые зайдут в Украину, они тут же будут использованы, во-первых, для уничтожения крылатых ракет. Ракеты там есть еще, раз повторюсь, МИКА, очень хорошие ракеты для выполнения задач уничтожения российских ракет, это тех же Хасту первых или там, тех же шахедов, даже тоже Мираж может выполнять задачи. Ну и, естественно, работать по сбросу, тех, сбросу ракет том Шеду искал, а пошел у нас все-таки СУ-24, не хватает для выполнения.